готовить тирамису. классичный тирамису. отделила желтки от белки желтки сбиваю с сахаром маскарпоне, сюда буду вмешивать и взбивать белки. белки до стойких пиков матч того на не выпадает теперь потроху буду э, вмешивать в желтки да, та мастерпоны вот так потрошек не треба робити резких рухів, просто потрошечку змішувати цю суміш. Ось вот пухнаста суміш у нас получилась. І зараз будем збирати тортик. Вливаємо для зручності каву, просто заварена кава. На пів я поклала три чайных ложки с горкой кавы. Так, теперь берем наше печиво. для меня Савоярди. раскрываем его. Надо было была Теперь собираем наш на берем печиво, быстро мочим и складываем его. Долго держать не треба, потому что оно моментально. Тут трофилы, размываемо. Вот перший расширили. И сюда выкладываем шар крема нашего. Нужно было еще и на низ покласти, но он все равно просочится. И далее так вот. <laughs> у меня получилось три слоя печива и сверху наш кремчик. это завтра ему стабилизоваться. Я еще же беру и присыпаю какао. Можна потім ще, коли воно вже стабілізується, можна ще додати какао. Але поки що доставимо. І все. Наш чермісов готовий.